Смотрите, этот проект динамичен. Он э, разрабатывается в диалоге. Она сегодня совершает, кто сегодня из сегодняшних наших общеукраинских, общенациональных лидеров совершает столько поездок. Идет открытый диалог, идет э, ответ вопрос, идет наработка опыта. Сегодня я бы э, всем политикам серьезного всеукраинского масштаба рекомендовал поехать к людям, чуть дальше отъехать от столицы, посмотреть, как живет вся Украина. Поэтому проект, безусловно, думаю, в ближайшее время будет очень востребован. Все в наших руках, все в наших силах. Если мы сегодня не займемся этим проектом, просто завтра может быть уже очень поздно. Сегодня ни для кого из украинцев не секрет, что страна находится в глубокой экономической стагнации. Нужно страну спасать. И поэтому тот проект, который предлагает лидер движения Украины вперед Наталья Королевская, имеет сегодня такой спрос. Спрос, она сейчас обижает регионы, вот скоро будет у нас Херсонем. Я был на презентации в Николаеве, битком забитый зал, очень много вопросов. Безусловно, этот проект сегодня очень актуален, он очень нужен и очень востребован, потому что страна находится в загоне, и если уехать дальше от центра нашей столицы, то это научно видно, что страна сегодня разваливается.